Приветствую на Оздрав! Кашель – очень частый спутник человека. Он может возникнуть по разным причинам и быть разным по характеру. Что делать, если начали кашлять? Давайте поговорим об этом. Досмотрите ролик до конца и не забудьте подписаться, чтобы не пропустить что-то важное. Начнем с того, что кашель бывает сухой и влажный. Сухой часто бывает при простуде, начальной острой стадии ОРВИ и других заболеваниях верхних дыхательных путей. Запросто причиной может быть обострение аллергии, если вы аллергик, или вы надышались пыли или дыма. Влажный кашель с отхождением мокроты может быть признаком бронхита, воспаления легких или даже туберкулеза. Конечно же, нужно понять причину кашля, и здесь без похода к врачу не обойтись. Прежде всего нужно бороться с причиной, но это не значит, что ничего нельзя предпринять для облегчения. Рассмотрим несколько рецептов от кашля. Возможно, вы не поверите, но облегчить кашель помогут обычные бананы. Возьмите спелые бананы, протрите их через сито, добавьте горячую сладкую воду из расчета 1 стакан воды на 2 банана, хорошо перемешайте и пейте в теплом виде. Такая смесь смягчает першение в горле и облегчает кашель. Наливаем в кастрюлю литр воды, добавляем полкило мелко нарезанного репчатого лука и 400 граммов сахара. Варим на медленном огне 3 часа. После того, как отвар остынет, добавляем 50 граммов меда, тщательно перемешиваем, пока мед не растворится. Принимаем по 4-6 столовых ложек перед едой, детям достаточно 2-3 столовые ложки. Лук также входит в другой рецепт. 2 луковицы мелко порезать и отварить в стакане молока 30 минут. Настаиваем отвар 3-4 часа, процеживаем и принимаем по 1 столовой ложке каждые 3 часа. Имейте в виду, что некоторые компоненты могут вызвать аллергию, а мед в чистом некипяченом виде, наоборот, провоцирует кашель. И помните, к врачу все же лучше сходить, ведь кашель может быть признаком серьезных заболеваний, которые приведут к тяжелым последствиям. Не стоит играть со своим здоровьем. Если вам понравился этот ролик, ставьте лайк, рекомендуйте друзьям и знакомым, делайте репост в свои социальные сети. Смотрите канал Оздрав на YouTube и в соцсетях. Будьте здоровы и счастливы!